Всем привет! С вами Любомира, таролог из Одессы. Я приветствую всех друзей моего канала. Всем желаю мира, добра, любви, удачи, благополучия, здоровья, богатства и изобилия. А почему нет? Это наша с вами аффирмация, и мы ее будем повторять всегда, чтобы в жизни каждого из нас все складывалось наилучшим образом для каждого из нас, и при этом легко и радостно. Благодарим и принимаем, и жизнь прекрасна и удивительна, что бы ни случалось в нашей жизни. А сегодня хочу предложить вашему вниманию такой расклад, расклад из потока. Вот что стучит, что гремит, что торопится в вашу жизнь. Вот давайте посмотрим, вот что вам ожидать. Так очень иногда хочется заглянуть, а что нам предстоит, в каких событиях мы должны участвовать в ближайшем будущем. Итак, давайте сделаем сигнификацию. Вот для кого расклад сегодня? Ух ты! Расклад для тех, кто на пороге каких-то перемен. Возможно, вы уже чувствуете, что уже какие-то перемены врываются в вашу жизнь. А возможно, вы только принимаете решения, и вы понимаете, что перемены неизбежны, и вам их не избежать. Поэтому это и переезд, и перемена места работы, и перемена места жительства, и перемена, возможно, даже в другую страну. Возможно, кто-то, сейчас мы еще посмотрим, о чем эта шестерка говорит, возможно, кто-то отправляется в отпуск, в какое-то путешествие. Смотрим еще, что о вас расскажут карты. Ну, это какие-то перемены, вы уходите от чего-то. Да, смотрите, вы уходите от какого-то кризисного состояния, то есть вы выходите из этого кризиса. То есть вы нашли уже решение, что вам поможет выйти из какой-то кризисной ситуации. Это может касаться в материальной сфере, это может касаться в личностной сфере. Ну, в основном пентакли, конечно, говорят о каком-то кризисе. Возможно, это место, где вы живете, где вы работаете, вы не видите там для какой-то для себя перспективы, поэтому вы ищите для себя новые возможности. Шестерка мечей говорит, что как раз вы эти возможности у вас уже есть на примете, или же вы уже как раз находитесь в процессе перемен. Давайте еще посмотрим, что о вас расскажут карты. Ну, карты рассказывают о вас, что вы очень сильная личность. По карте сила это вы человек, который не согласен сдаваться перед какими-то препятствиями. Это человек, который умеет преодолевать препятствия, которые происходят на вашем пути, потому что вы обладаете достаточной мудростью, физической силой. Вы как будто находите в себе и энергию для реализации себя, что если где-то какие-то препятствия, вы не сидите, не посыпаете голову пеплом, а вы ищете новые возможности, и вы еще никогда не останавливались перед препятствиями, потому что, видите, вы тут и змею умеете приручить, и льва умеете приручить, и коня на скаку остановите. То есть это человек, который не останавливается перед трудностями и всегда ищет возможность преодолеть какие-то трудности и препятствия на своем пути. Что еще нам о вас сегодня расскажут карты? Ну, очень вы активный человек. Вы человек, который умеет ставить цели, и умеет достигать своей цели. Вот я ставлю цель, я не вижу препятствий, я творец своей судьбы, я все держу под контролем, все всегда в моих руках. И я прекрасно понимаю, что только от моих действий будет зависеть результат. Вот так сегодня о вас говорят карты. Вы очень сильная личность, потому что старший аркан сила говорит, что у вас вот такой какой-то очень сильный жизненный стержень, что вы не сдаетесь перед препятствием, вы не опускаете руки, а вы ищете возможности, как преодолеть эти препятствия, как реализовать себя в чем-то новом. И колесница говорит о том, что вот колесничий – это тоже творец своей судьбы, который четко знает, что хочет, знает, как достичь этих целей, и не боится, не опускает руки перед неизвестностью, а вот прямо идет навстречу своим страхам и не блокирует себя своими страхами. Что еще о вас хотят сегодня рассказать карты? Кто вы еще? Ну,
вы полны энергии, вы и романтичный человек, потому что по рыцарю жезлов это тут рыцарь радуги прямо, когда эм, я умею и помечтать, и я умею реализовывать свои цели. Я никогда не сдаюсь перед какими-то препятствиями. Я по рыцарю жезлов пришел, увидел и победил, и достиг желаемого. Ну что ж, вот так вот вас описывают. Значит, если вы узнаете себя по этим энергиям, это расклад, судя по всему, информация пойдет для таких активных людей, для людей, которые не останавливаются перед препятствиями, которые не опускают руки и в любой ситуации пытаются найти выход наилучшим образом для себя из любой сложившейся ситуации. То есть для вас нету непреодолимых проблем, для вас важен сам процесс, что есть проблема, и я ее должен решать. Вот показывает, что расклад, сейчас информация пойдет для таких людей. Итак, давайте сделаем наш расклад. А что стучит в вашу жизнь? Это, знаете, события, которые как бы приближаются к вам. Они уже вот стучат, но они еще так, не завтра, не послезавтра реализуются, а вот приближаются только к вам. А что гремит? Это то, что уже очень-очень близко к вам. Что торопится в вашу жизнь? Что ваше сердце растревожит? А что вам дар на порог положит? Что навеки уйдет из вашей жизни? А что сердцу покой принесет? Вот такой у нас будет сегодня расклад экспромт. Если что-то нам будет непонятно, мы будем, конечно же, уточнять. Итак, что стучит в вашу жизнь? Что стучит? Говорят, что стучит то, что вам высшие силы хотят передать такую информацию, что вы очень ответственный человек, и вы из тех, ну, нам сигнификация показала, что если хочешь сделать что-то хорошо, то сделай это сам. И по десятке жезлов говорят, у вас какой-то вы такой настолько гиперответственный человек, что вы привыкли все взваливать на себя и действовать как бы в одиночку. Ну, возможно, вам некому было делегировать, такая ситуация в вашей жизни складывалась. Но десятка жезлов говорит, что как раз такой период тяжести в вашей жизни завершается. У вас как вы на пороге, вот там и шестерка мечей показала, что вы на пороге каких-то перемен, что вот какой-то вот эта тяжесть, какая-то непосильная ноша, когда что-то уже вам было не вмоготу, но вы вынуждены были тянуть это все на себе, решать какие-то вопросы, потому что, ну, либо некому было делегировать, либо люди вас окружают какие-то безответственные, инфантильные, что вы не уверены были, что люди могут справиться, решить какие-то задачи. Поэтому вам приходилось все это тащить на себе, а стучит то, что этот период в вашей жизни уже подходит к концу, что для вас как бы как новый рассвет, новые какие-то перспективы будут открываться. Шестерка мечей, поэтому вы, видимо, и приняли решение, что пора менять свою жизнь, что больше так нельзя продолжать. Ну, нельзя же так бесконечно себя нагружать, и нельзя все время все тащить на себе. А что гремит в вашу жизнь, что уже ближе? Ну, смотрите, что гремит в вашу жизнь. Десятка чаш. Десятка чаш говорит о том, что что-то вот в вашей семье, какие-то события гремят, что это, я всегда говорю, десятка чаш– это карта счастья. Вот само счастье врывается в вашу жизнь. У кого-то, возможно, если в семье по каким-то вынужденным обстоятельствам семья была в разлухе, то это когда семья воссоединяется, когда все вместе собираются, и люди чувствуют вот это поддержку друг друга, чувствуют родную душу рядом, взаимопонимание, взаимоуважение. У кого-то, кто был одинок, возможно, тут какое-то судьбоносное знакомство, которое будет перерастать для вас
когда вы примете решение, что вы создаете семью, что вы создаете как ячейку общества, вы создаете друг другу какую-то поддержку по десятке чаш. Ну, видите, здесь карта гармонии, карта счастья, карта взаимопонимания, любви, уважения. Вот это прямо как бы гремит, это врывается в вашу жизнь. Может быть, кто-то мечтал о семье, одинокие, были какое-то время одинокие, потому что десятка жезлов говорит, что вам приходилось в одиночку много вопросов решать. Но что-то в вашей жизни будет меняться, и это как раз по шестерке мечей, это связано с вашим переездом. Это, возможно, на новом месте какое-то судьбоносное знакомство. И там у вас в перспективе будет семья, будет гармония, будет то, о чем вы мечтали. Потому что десятка час это реализация каких-то ваших мечтаний, то, о чем вы загадывали, мечтания желания на Новый год. Это то, что вы ставили своей целью, то, возможно, вы реализуете какой-то проект, какое-то свое дело, о котором вы мечтали, и это тоже вас будет наполнять на энергетическом уровне. Вы будете чувствовать какие-то вот моменты счастья, удовлетворения. А что торопится в вашу жизнь? Прям торопится. А что торопится? Семерка чаш. Семерка чаш говорит о том, что вот в вашу жизнь торопится какой-то момент истины. По семерке чаш это когда вы четко понимаете, что в вашей жизни было иллюзией, а что на самом деле по факту в вашей жизни происходит. Это когда вы снимаете розовые очки и смотрите на все происходящее в вашей жизни в реальности, то, что есть по факту. А еще по семерке чаш говорят, что торопится. Это когда вам предстоит сделать какой-то выбор, но когда вы будете реально понимать, из чего вам делать этот выбор. Это выбор, когда вы выбираете то, что вам действительно хочется. Выбор по душе, выбор по сердцу вам предстоит сделать. Это прямо торопится вашу жизнь. А что вас растревожит, что вам в сердце растревожит, что вас разволнует в ближайшем будущем? Давайте посмотрим. Что вас растревожит? Тут действительно карта разбитого сердца. Что вас растревожит? Ну, по тройке мечей, вот видите, здесь семерка чаш говорит, что это выход из каких-то иллюзий, что вот, возможно, для вас какая-то прояснится картина, и вы поймете, что это только вы верили, это вы в своем воображении, может быть, какие-то картинки создали. А тройка мечей говорит, что сердце растревожит. Это по тройке мечей, это какие-то события могут проиграться, которые вас действительно больно ранят в самое сердце. Это вы можете узнать, что какие-то люди, какие-то интриги, какие-то сплетни о вас распространяли, какие-то палки вам в колесах вставляли, потому что, видите, здесь не просто так эти мечи втыкаются в ваше сердце, а это люди, которые как бы дирижируют, понимаете, что есть какие-то недоброжелатели, которые из чувства зависти, из того, что вы где-то успешнее, что вы талантливые, они могут какие-то козни, какие-то интриги. И это люди, кстати, от которых вы не ожидали такого по тройке мечей. Потому что, видите, здесь семерка чаш говорит, как будто для вас розовые очки снимаются, и вы как бы как маски с людей снимаются, и кто-то может показать свое истинное лицо. Это как раз те люди, которым вы могли доверять, и от которых вы не ожидали такого шага. А здесь вы можете узнать о том, что, оказывается, люди в масках, люди неискренние, люди с какой-то хитринкой. Мало того, они еще и какие-то интриги, какие-то могли нехорошие сведения, неправдивые сведения о вас распространять, чтобы... И это вас будет как-то может больно очень задеть, что для вас это будет как болезненный удар. Это действительно вам растревожит сердце. Это чьи-то козни, интриги, сплетни, может быть, даже какие-то
такие магические воздействия, что вы можете понять, что люди, которые были в кругу людей, которым вы доверяли, вот как раз эти люди, они и оказались вашими скрытыми врагами и недоброжелателями, что именно вот какие-то вы получали ножи в спину именно от тех людей, которые были замаскированы и были в каких-то масках, а на самом деле они не с хорошими чувствами к вам. Поэтому это может как будто вас болезненно, конечно. Самые больные удары – это от тех людей, от которых мы не ожидаем. От друзей, от родных, от близких. Обман, предательство, подлость какая-то. Вот такое может проиграться, что что-то можете вам, придется и такое пережить в своей жизни. А что вам дар на порог положит? Ну, смотрите, вот все-таки в вашем кругу есть очень надежные. Это, видите, такой узкий очень круг действительно преданных э, друзей, подруг, потому что именно такие искренние друзья, они как будто вам и сердце успокоят, и отвлекут вас, и придут на помощь, и окажут свою поддержку. Их совсем немного. Получается, если вот здесь у нас тройка чаш, что один из них вы, ну, это, возможно, даже вы поймете, что у вас есть два каких-то в вашем окружении надежных человека, два друга или две подруги, на которых вы можете положиться, которые в такую тяжелую минуту, когда вот у вас разбитое сердце, когда вы в каком-то отчаянии, когда у вас такое состояние боли, от которой хочется кричать, от которой хочется закрыться, ни с кем не коммуницировать. А вот есть такие два человечка в вашем окружении, которые придут и которые поддержат вас, подставят свою руку помощи, протянут вам эту руку помощи. Оказывается, не так плохо. Есть какие-то очень преданные люди, на которых вы можете положиться. И вот какая-то болезненная ситуация как раз вам откроет лицо на тех людей, которые были в масках и лицемерили, но и откроет тех людей, которые искренне вас любят и искренне вам всегда хотят помочь и протянуть руку помощи. Вот вы поймете, что у вас есть два каких-то очень верных и надежных друга или подруги. А что навеки уйдет из вашей жизни? Навеки уйдет. Ну, смотрите, у кого-то король Пентаклей. Король Пентаклей говорит о том, что у кого-то, возможно, предстоит развод, потому что навеки уйдет мужчина, с которым вы могли быть в браке. У кого-то может быть развод, у кого-то тут может даже проиграться потеря родного, близкого человека, мужа, потому что тройка мечей – это что вас сильно растревожит. Видите, это все-таки тут могут нам намекать и на личностные отношения, то, что очень больно ранит. У кого-то развод, потому что в итоге обмана какого-то, подлости, предательства, измен, а у кого-то, не дай бог, конечно, но и потеря близкого человека по королю Пентаклей. Это в основном человек, который, ну, либо это муж законный, либо это гражданский муж, с которым вы были довольно в длительных отношениях. Тут вот говорят, что вот какой-то, может, разрыв кому-то придется пережить. У всех, конечно, по-разному может проиграться, но король Пентаклей как раз говорит, что разрыв с каким-то человеком, с которым у вас были довольно-таки продолжительные отношения, с которым у вас был общий дом, общий быт, общий бюджет по королю Пентаклей. А что сердцу покой принесет? А сердцу покой принесет какая-то информация, вот что-то недостающая какая-то информация. Возможно, вы будете собирать какую-то информацию, которая вам нужна для того, чтобы вы как-то могли дальше по жизни двигаться. По пажу мечей, возможно, вы пойдете чему-то обучаться, каким-то духовным практикам, каким-то новым знаниям, что-то для себя новое познавать по пажу мечей. Это когда вы что-то в своей жизни меняете, возможно, даже сферу деятельности по пажу мечей, к какому-то новому обучению, новой профессии.
И, возможно, еще вы ему по этой карте, ну, я сейчас хочу поподробнее раскрыть, потому что здесь, когда вы можете обучаться, но когда и за вами кто-то может следить, кто-то вами может интересоваться. Давайте попросим, пусть нам раскроют, о чем нам хотят. Правильно ли я понимаю эту карту? Нет, это действительно карта говорит о том, что сердцу покой принесет. Это когда вы что-то будете новое в своей жизни, чему-то обучаться, в чем-то себя другом захотите реализовать. А для этого вам нужны новые знания. Вы можете их где-то получать, потому что тройка пентаклей говорит, что эти знания вам нужны для того, чтобы реализовать себя в каком-то новом деле, который будет вам приносить новый доход. А по тузу чаш это еще и новое дело, которое будет вам в радость, которое будет вас наполнять, которое вам будет давать удовольствие и тем не менее приносить вам еще и какой-то высокий доход. Потому что тройка пентаклей – это высокий доход. Это когда вы делаете то, что вам нравится, и это вам еще приносит еще и какой-то очень высокий доход. Это у вас появляются новые клиенты, новые заказы, вы в чем-то реализовываете, и это вам в радость, и это вам в удовольствие, это вас наполняет. А теперь я хочу спросить, а какое же будет послание от высших сил для тех, кому резонирует этот расклад сегодня? Дайте нам послание для тех, кому сегодня пошла информация в этом раскладе. А вам послание такое, что не спешите принимать решения, не спешите делать скоропалительные выводы, потому что в чем-то мы можем заблуждаться, в чем-то мы можем ошибаться. Поэтому говорят, что любую информацию в своей жизни желательно бы проверять, перепроверять. И людей, с которыми нас сталкивает жизнь, тоже как-то нужно узнавать с разных сторон, а не спешить принимать какие-то выводы. А молитва такая для тех, кому резонирует этот расклад. Архангел Михаил, помоги мне быть сильным и расслабленным, приближаясь к моей ситуации. Напоминай мне, что нужно отчуждаться и отступать назад, предоставляя возможность ситуации разрешиться без моего вмешательства. Спасибо, что защищаешь меня. Видите, как здесь говорят, что иногда нужно не спешить, но иногда нужно как бы сделать шаг назад, чтобы как бы увидеть всю ситуацию, которая происходит с нами со стороны, и дать возможность высшим силам вмешаться в нашу ситуацию, возможно, помочь нам в чем-то. Ну что ж, такой получился расклад. Я не знаю, для кого пошла информация. Вы напишите в своих комментариях мне, мои дорогие. А я желаю, чтобы в жизни каждого из вас все складывалось наилучшим образом для каждого из вас, и при этом легко и радостно. Пусть так и будет, и благодарим, и принимаем. И до новых встреч. Пока-пока.